Сейчас я равно говорит по поводу того, что в Углегорске. Вчера была информация, что из Дебальцев были проблемы, но выяснилось, что дезинформировали Министерство обороны и рассказывали про Углегорск, а выдали его за Дебальцева. Александр Фацевич, бывший десантник 79-й аэромобильной бригады. Естественно, Фацок. Бывших не бывает десантник. Бывших не бывает, да. И Миша Мазай. Это... Рота специально начинала собственно, вокруг того, что происходило с вами в Углегорске. Три дня страна не спала и пыталась выяснить, что происходит. Возможно, мешали звонками, но часть этих звонков, скорее всего, помогла и поддержала. Первое. Углегорск уже не наш город. Ну, не наш. Не наш город. И теперь все заявления, которые были там два дня тому назад, что полгорода принадлежит сепаратистам, половина нам. Можно отменить и говорить о том, что на да, следующий но... день граница проходит по дороге в Ну но, да, ну я так скажу, что два дня назад информация о том, что полгорода наше было, это благодаря 13-му батальону и благодаря нам. То, что мы держали. 13 батальон это 90 й Нет, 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 нет. Это отдельный, это территориальный батальон, батальон был. Вот. Сейчас 13-й батальон отдельный. Вот. Они находились на окраине города в направлении Инакива. Вот, держали там опорный пункт это палуба так называемая да палуба Нет. и мы соответственно вот, интернаты, вот, интернаты интернаты какое-то время мы держали дом культуры так как у нас людей количество людей не хватало чтобы держать даже дом культуры мы отошли вот потому что заняли дом культуры потому что знали что идет подмога а подмога не дошла и смысла держать дальше было дом культуры не было нас просто задавили вот и вот это вот, вот мы держали. Южную часть города практически мы контролировали, контролировали, хотя нас обстреливали, по нам работали. Пока уже не подошла сильная помощь со стороны Кондратьевского, вот, колонны с техникой э и с личным составом. С утра там вчера на гвардия, дателем Ключицкого, подтянулся в Донбасс. Мы случайно на переезде между Донбассом и Дебальцево, сейчас очень много разговоров по поводу того, кто должен был прийти на помощь, кто дошел, кто не дошел. Я как минимум Донбасс и меньше там видел. Да. Гвардейцы говорят, что были сложные бои, в том числе, к сожалению, и с Донбассом в городе, потому что отсутствовало какое-то э, взаимодействие. Э, взаимодействие между да. разными подразделениями, разными ведомствами. Саня, мы там с тобой довольно долго были на связи, там, день и ночь пытались состыковать все в кучу. Я видел абсолютно полное. Такое, э, самообладание. Отдельно попрошу Вахарчука записать для тебя акапельно две песни, которые звонят, звучат, когда звонишь тебе на телефон, потому что когда понимаешь, что там творится, набираешь, что там либо все будет добры для каждого из нас, либо я не сдамся без боя, причем поставлены были не во время того, как ты попал в а. Лигурск, да, раньше, Я не так чередовались друг а другом. Слайк, ты реально эту ситуацию должен. Да, Расскажи ситуацию последних вот этих вот трех суток, когда, собственно, все началось. Мы очень много давали информации, которая нам приходила с территории ДНР по поводу стягивания техники. Четыре дня назад туда в течение только одних суток в Донецк, на Макеевку пошло 24 танка, 44 грузовика, СБК, все Я обо всем этом генштаб знал, что происходило в городе. И вот с момента, когда напали на блокпост за ЖД переездом, и дальше, вот сейчас слово тебе, я здесь замолкаю, мне очень важны слова очевидца и Миша, как человек, которого мы в том числе и вчера неоднократно видели, мотался туда-обратно, ну, да, ну, все снаружи. Сначала взгляд изнутри. Что было, что происходило без выдачи военных тайн. Ну, это, это коротко, важно. коротко, чтобы, да, чтобы все вспоминать и вот, ну, где-то 28 числа, по-моему, 28, 5 утра. Ну, постоянно, постоянно нас, мы держали, в принципе, напряжение, не работала артиллерия. Мы, ребята с 13 батальона, корректировщики, работали в ответ. Вот. Но подтягивалась техника, постоянно подтягивалась. И 28 числа прорвались, уничтожили один из блокпостов. Это на ЖД-переезде, на Малогорловку, в городе. Ворвались, потому что там ребята...